30 минут от Бишкека отъехали, и мы вот находимся в таком месте. Я вообще в восторге. Мы сейчас ехали. Айва, тебе сколько лет? Айбе 25 лет. Он родился в Бишкеке. И всю жизнь в Бишкеке провел. Мы говорим, сколько раз ты вообще, ты сюда выезжал? Он говорит, ни разу. Слушай, большая проблема у нас в стране, что многие люди не были в ближайших горах, не были на Иссык-Куль и так далее. Потому что я уверен, что есть большая часть людей, у которых, к сожалению, нет возможности. А есть та часть людей, которая тратит деньги непонятно на что, но зажмет ту же самую 1000 сомов, чтобы съездить куда-то.